Но. Это над станцией коммунистической, над Самзой тучи идут. Гремит гром только, сверкает, но дождя нету. Уже полчаса такая херня. Вон какая, вот, видите, какая чернота, там черно-черно все. До этого какие были. Такая же херня сейчас будет. Да, нихера затянуло хорошо. Там сейчас разряд, вот там был разряд, сейчас такой большой не успел заснять. Со стороны советского и югорской идет это все. Ребята, ожидайте в поселке сегодня или завтра эти тучки. Ладно, все. На хорошем бывает на сегодня. Такая погодка. Все, всем пока.